Не исключено, что уже этой весной вырастут цены на хлеб. Представители данной индустрии объясняют это высокой стоимостью зерна и растущим курсом доллара. По прогнозам министра сельского хозяйства Александра Ткачева, через несколько месяцев цены могут вырасти на 20%. Другие специалисты предлагают ориентироваться на инфляцию. Для сведения, в 2015 году хлеб в России подорожал на 13%. Примечательно, что в то же время в мире наблюдалось снижение стоимости пищевых продуктов. Завтра, 16 февраля, в экспо стартует Камский промышленный форум-2016. Продукцию на нем представят более 70 предприятий и организаций из 15 регионов России, а также стран ближнего и дальнего зарубежья. Посетителям выставки представят достижения основных направлений современного рынка, машиностроительного комплекса, нефтегазодобывающей, топливно-энергетической отраслей, промышленности. Работать специализированная выставка будет три дня. 17 тысяч татарстанских выпускников примут участие в единых госэкзаменах в этом году. Именно столько заявлений было получено по данным пресс-службы Минобразования Республики. Математику выбрали 11 тысяч школьников, физику 5 тысяч школьников, биологию 3 тысячи. Все выпуски сейчас в городе, а также отдельные сюжеты доступны нашим зрителям в социальной сети ВКонтакте. Адрес группы вы сейчас видите на экране. Пишите, комментируйте, оставляйте свои новости.